Вспомним блокадные, скорбные были небо в разрывах ревое. Чехов, что Прагу свою сохранили, сдав ее немцам без боя. Голос сирены, поющий тревожно, камни седые от пыли. Так бы мы поступили, возможно, если бы чехами были. Горько истории, грустные вехи, шум Пискаревской дубравы. Правы, возможно, разумные чехи, мы, вероятно, не правы. Правы бельгийцы, мне искренне жаль их, Брюгге без выстрела брошен. Правы, влюбленные в жизнь парижане, дом свой отдавшие бошам, мы лишь одни. Простофилии дуры Питер не выдали немцам, не отдавляли бы архитектуры на произвол чужеземцам, не оставляли позора в наследство детям и внукам любимым, твердо усвоив со школьного детства, мертвые срама не имут. И осознать, вероятно, несложно, лет через 100 или 200 все воссоздать из-за развалин возможно, кроме утраченной чести.